Всем привет, любители натурального огня. Сегодня у нас маленький ликбез по поводу того, как правильно разжигать камин, для того, чтобы было чистое стекло. Каждый из нас, каждый владелец камина, конечно, сталкивался с ситуацией, когда огонь горит, а его не видно. Вот. И теряется 70% удовольствия, которое мы все ожидаем от камина. Поэтому сегодня я хочу поделиться с вами технологией, как избавиться от этой проблемы. Очень просто на самом деле. Вот. Я все время подсмотрел, немножко усовершенствовал и проверил на практике самое главное. Это работает, реально работает, очень удобно, просто и на самом деле эффективно. Что нужно сделать? Нужно сразу заложить дрова в топочку. Вот таким образом. Нужно на низ уложить крупные дрова, побольше, все внизу, и наверх тоненькие, самые на распалочку, и газетки здесь и здесь, для того, чтобы у нас огонь начал гореть сверху вниз. Сверху вниз, это очень важно. И мы не должны открывать топку. Мы ее закрыли один раз и открываем в следующий раз уже тогда, когда камин догорел. Или если нам мало ли не хватит 4-часового горения, и мы захотим добавить дров, то тогда можно, конечно, открыть и на горячие угли положить новое поленье, закрыть, соответственно, продолжить горение. Но вот такая закладка будет гореть часа 3, наверное, минимум 3 часа. Сейчас у нас 17:30. Вот, будем зажигать. Вот, в вашем присутствии посмотрите, как это все происходит. И потом повторно я сниму дальше, как бы уже будут гореть дрова, и по финишу, когда они перегорят. Открываем заслонку. Открываем топку. Не забываем открыть форточку, для того, чтобы организовать приток воздуха. Это очень важно, особенно на периоде, когда камин разгорается. Для того, чтобы не было задымленности помещений. Вот одной рукой не сильно удобно, но мы справимся. Так, поджигаем здесь. Поджигаем здесь и закрываем. Не сильно плотно, для того, чтобы воздух разгорается буквально минутку. Вот, и потом у нас начинается так называемое верхнее горение, когда огонь опускается сверху вниз. Дрова, которые лежат в топке, они прогреваются, и фактически у нас не совсем чистый пиролиз, но дрова подготовлены к горению, что значительно понижает зольность в дымовых газах. Вот, видимо, огонечек уже занялся. Сейчас будем закрывать. Это плохо упало. Поправим. Вот так. Больше воздуха. Закрываем. Все, закрыли. Теперь ждем, когда разгорится. С правой стороны разгорелось, с левой стороны потухло. Но это не принципиально. Вот. И огонь распространится поверху. И после этого мы немножко прикроем поддувайло. Тогда, когда он разгорится. То есть буквально минут через 5. Для того, чтобы уменьшить интенсивность горения и выйти на желаемый уровень температуры. Когда сильно разгорелось, надо еще прикрывать поддувайло. Почти до конца. Так. Полностью. Маленькую щелочку оставляем. Так. Здесь до сих пор чистое стекло. Посмотрели Форест Гампа. Прошло 3,5 часа, как горит костер. Вот такое стекло. Здесь чуть-чуть, здесь вот такой маленький. А так вообще кристально чистое. Замечательно. Пользуйтесь. Теплых вам вечеров.